Привет! Недавно вышла новая демка игры, которая активно форсится в ТикТоке. Half Sword, что дословно переводится как На русском языке термин half sword в контексте фехтования и исторического мечевого боя переводится как полухват. «это техника, используемая...» Игра представляет собой супер реалистичный файтинг с проработкой человеческих конечностей, а точнее их отсутствие. Пока что это не полная версия игры, держим в голове, что это демка, но даже несмотря на это, в игре очень много контента. Представлена даже некоторая бойцовская лига, которая разделяется рангами, то бишь соревновательный некий режим. От кулачного боя до гигантских бронированных мужиков в доспехах. По факту ваша задача без поражений одолеть огромное количество соперников, параллельно повышая свой ранг. Вот, собственно, и весь геймплей демки, который представлен на данный момент, но мне кажется, этого уже достаточно для обзора. Есть несколько типов сражений. Банальный 1 на 1, классическая дуэль, сражение на мечах, копьях, кулаках, на чем угодно, до первого серьезного ранения. Помимо этого есть сражения из 4 человек и даже из 6. В основном это режим против всех, где происходит тотальнейший замес на ринге. Топору пизда. Первому нахуй ебальник. Вам либо выдается оружие, либо оно лежит на полу, и вы должны успеть его подобрать. Давайте углубимся в сам геймплей. Основной частью геймплея, естественно, является боевка, и нам нужно заострить на ней внимание. Когда я впервые познакомился с этой игрой, мое впечатление было типа вот, такое. Мне казалось, что это будет вновь тиктоковский распиаренный кал, сделанный на ассетах. Но вот сейчас, рассмотрев демку поближе, я могу сказать, что это вообще не та ситуация. Куча перспектив развития в разные стороны, будь то файтинг или какая-нибудь королевская битва, да что угодно вообще, хоть сюжетный режим. В игре, естественно, очень специфическое управление, к которому, конечно, быстро привыкаешь. С первого взгляда кажется, будто это вообще VR-игра, но нет. Первые пару часов я просто хаотично махал туда-сюда мышкой и, соответственно, руками, чтобы просто нанести хоть какие-то повреждения противникам. Но через пару часиков я неплохо так приноровился и научился очень красиво шотать противников. Саму ранговую линейку у меня получилось пройти, наверное, за часов 10 геймплея. И да, я рак. Но спустя 10 часов в целом боевка в этой игре больше не вызывает у вас никаких трудностей. Спокойно можете одолевать противников на несколько голов выше вас. Кстати, о головах. Они в этой игре прямо-таки отпадно слетают с плеч. Так же, как руки, ноги и другие конечности. Все это подвергается, так сказать... Так, например, задев какую-то часть тела мечом, герой, против которого вы сражаетесь, или ваш персонаж будет за нее держаться, потому что ему логично больно, у него идет кровь, и он может истечь кровью вообще до конца боя и умереть. Лично мне очень нравится топор, потому что один удар, и человек, если пропустил этот удар, уже не работоспособен. Ну и киллы с него выглядят особенно по-сочному. Вот просто берешь, включаешь саундтрек из Дума и пошел месить грязь. А особенно круто, когда ты уже примерно понимаешь управление и в нем разбираешься, потому что тогда можно делать настолько красивые киллы, что просто сердечко не выдерживает. Боевка в игре, если подводить итоги, в целом очень даже классная и необычная. В каких-то местах даже хардкорная. Ты теперь пацан, ты теперь с улицей, а вокруг враги. К примеру, если вы тактично играете, вы можете наносить тактичные удары по жизненно важным органам человека. Или если вы дебил с палкой, вы можете просто бить человека. Это понятно, а что там по игре? В большинстве своем игра вообще не прощает тебе ошибок, даже если выкрутить урон от NPC в 0. Потерянная конечность в бою в 99,9% случаев это поражение. А если вам еще и в некоторых режимах нельзя сдаться, это смерть. Даже легкие ранения, полученные, я не знаю, случайным образом вы напоролись на оружие противника, могут привести вас к смерти. От многочисленных ударов по голове или от одного даже сильного удара по голове, даже в шлеме ваш персонаж может потерять координацию, упасть, а дальше дело за малым, ногами запинать, чё. Поэтому в файтах очень выгодно целиться именно в голову. И одним хорошим ударом можно просто обезвредить противника.
Зачастую в файтах у меня, кстати, получалось ломать и ноги, и руки, и даже шею сворачивать. Постепенно по росту вашего скилла будут и расти скиллы противников, их обмундирование, оружие и так далее. Будут становиться настолько сильнее, что мне под конец уже было тяжело найти момент, когда противник не ожидает вашего удара. Лично мне больше всего нравится режим, где представлен кулачный бой. Это первые этапы ранговой системы в игре. Потому что мне чуждо вот эти вот мечи, топоры, вот эти вот испанский вайб. Затронем, пожалуй, графон. Он очень даже неплохой, и игра пока что еще слабенько оптимизирована, но в целом видно, что это Unreal Engine. В общем, если поработать над этой игрой еще чуть-чуть подольше, а она в разработке уже больше 2 лет, если я не ошибаюсь, получится прямо отличная, годная графика и классный файтинг. В игре очень классно работает освещение, очень красивые текстурки и главное, то, что должно выглядеть красиво, конечности человеческие, там вот эта вся грязюка, кровяка, выглядит просто превосходно. Офигенное красивое затенение, вроде бы даже будет RTX и прочие фишечки, которыми уже никого не удивить в 2025 году. Модельки персонажей очень четкие и очень четко разлетаются. По итогам игра, прямо скажем, с заделом на будущее. Всем, у кого довольно-таки средненькая либо сильненькая пекарня, советую поиграть. Эту демку я всем рекомендую попробовать. Отлично успокаивает ваши нервы. Всем спасибо за просмотр. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки и заглядывайте ко мне в телеграм-канал. Там вы найдете много качественного крутого контента, ну и конкурсы иногда я тоже провожу.